На комбінаті «Запоріжсталь» після планового капітального ремонту запустили четверту доменну піч. Роботи тривали 19 діб, а їхня вартість – близько 140 мільйонів гривень. Ремонт провели у межах програми з екомодернізації підприємства. Тепер піч оснащена ще більш потужним та екологічним обладнанням. З новими рукавними фільтрами наразі вона вже працює на повну силу. Нарікань на роботу обладнання немає, кажуть на комбінаті. То есть мы соответствуем по выбросам экологическим нормам европейским, это 20 миллиграмм на метр. Соответственно, те работы, которые выполняются, они в первую очередь направлены на техническое состояние и на экологическое состояние печи. В рамках ремонта была выполнена замена засыпного аппарата, выполнены работы по шахте печи. Кроме этого, были выполнены работы по периферии печи. И в рамках, то, что я уже сказал, экологических мероприятий выполнена замена 5600 рукавов, которые позволяют и в дальнейшем соответствовать высоким экологическим нормам.